Привет, друзья! Вы находитесь на канале Coffee Channel. Я продолжаю свой виртуальный путеводитель по курорту Паттайя. И сегодня мы проследуем на остров Колан, где отдохнем на одном из его пляжей. Отдыхающие в центральной Паттайе прекрасно знают, что море здесь очень грязное и малопригодное для пляжного отдыха. Самым простым решением для них является путешествие на остров Колан. Стоимость парома составляет всего 30 бат. На острове 7 пляжей с чистой водой и довольно развитой инфраструктурой. Найти место отправки на остров — это у нас пирс Бали Хай. Несложно. Он находится на южной оконечности прогулочной улицы Уокин-стрит. Вот там вот где-то в 100 метрах она заканчивается. Вам надо дойти до конца улицы, повернуть направо. И здесь вы увидите здание морского вокзала, от которого начинается протяженный пирс. И в конце отправка паромов на Колан и не только. Мой сегодняшний фильм адресован начинающим путешественникам. В рамках обзора я остановлюсь абсолютно на всех аспектах самостоятельного отдыха на острове Колан, и вы поймете, что это просто, интересно и недорого. Паром не является единственным средством доставки на остров Колан. Как только вы ступите на площадь перед морским вокзалом и протяженный пирс, вас станут атаковать многочисленные зазывалы на спидботы, которые отправляются с небольших боковых пирсов по ходу следования к месту отправки парома. Сэкономив 15-20 минут, вы заплатите в 5-раз большую цену и лишитесь возможности неспешной морской прогулки. Лично я считаю спешку и суету на отдыхе абсолютно неуместными и много лет не пользуюсь услугами спидботов. По памяти, несколько лет назад стоимость трансфера на спидботе составляла порядка 150 бат. Из плюсов такого способа путешествия могу указать лишь то, что спидбот может доставить вас сразу на нужный пляж. Мы между тем подошли к месту отправки паромов на остров Колан. Отправляются они с обоих сторон пирса и могут следовать как на пирс Набан, расположенный на части острова, смотрящий на материк, так и на пирс Таваен, который расположен на противоположной стороне острова. По большому счету не принципиально, на какой пирс отправляется паром. Однако, если вы намереваетесь посетить какой-то конкретный пляж, можно выбрать наиболее рациональный маршрут. В частности, с пирса Таваен в пешей доступности имеются два пляжа, одноименный Таваен и Сангван. Однако эти пляжи далеко не самые лучшие, на пляжах я остановлюсь чуть позже. Отправка паромов осуществляется довольно строго по расписанию. Незадолго до отправки паром начинает гудеть, подгоняя пассажиров. Я рекомендую уточнить, на какой пирс отправляется паром. Ну и посадка осуществляется без лишних бюрократических проволочек. Вы просто платите деньги и проходите на борт. Кстати, на каждом судне имеется расписание движения, которое можно сфотографировать, только надо учитывать, что иногда бывает, что это расписание на конкретный пирс, то есть не совсем полное. Пройдя на борт, выбираем себе место. Желающие могут одеть спасательный жилет. Размещение возможно на 2 палубах. Советую при выборе места учитывать положение солнца. Впрочем, при движении вас будет обдувать легкий бриз и будет относительно комфортно в любом случае. Друзья, я расположился на корме. Люблю садиться где-нибудь с краюшку. Часто высовываю ноги за борт и болтаю по ходу движения. Вот как выглядит у нас размещение на пароме. 2 палубы. В середине как бы места неинтересные, ничего не видно. Я всегда стараюсь поближе к событиям. Наш паром уже отходит.
Начинается наша приятная морская прогулка. Время в пути оптимально составляет порядка получаса. Как раз ты успеваешь насладиться путешествием и не успеваешь устать. На выходе из порта по правому борту остаются многочисленные плавучие казино. По возвращению обратно они встретят нас все в огнях. По левому борту проплывает район Протамнак. Ну а позади у нас остается центральная Паттайя и пирс Бали-Хай. На борту традиционно царит приподнятое настроение, все вокруг на позитиве, разносится стойкий запах марихуаны. Дело в том, что с недавнего времени в Таиланде полностью легализовали этот продукт, и теперь по городу имеется масса вполне официальных точек продажи этой веселой травы, чем и пользуются многочисленные туристы, отдыхающие на курорте Паттайя. Мы потихоньку приближаемся к острову Колам. Имеет смысл перейти на нос судна. Кстати, прошу обратить внимание, что большинство местных находятся на борту в масках. Дисциплине тайцев остается только позавидовать. Наверное, именно поэтому они с честью прошли пандемию. Я разместился на самом носу судна. Кстати, видно, что некоторые туристы путешествуют с чемоданами. Дело в том, что на острове имеется несколько небольших отелей, где можно остановиться на ночь. Пока мы приближаемся к острову, давайте я коротенько расскажу про его пляжи. Подробный обзор самых лучших пляжей вы сможете посмотреть у меня на канале. А в целом ситуация следующая. Всего имеется 7 пляжей. Лучшие с моей точки зрения это 600-метровый Самэ-Бич, 500-метровый Тиен-Бич, маленький уединенный 200-метровый пляж Таяй-Бич и 300-метровый Нуал-Бич, он же Манки-Бич, как понятно из названия, интересен наличием диких обезьян. Эти пляжи с моей точки зрения предпочтительнее. Еще имеется самый большой Та-Ваен-Бич с протяженностью 640 метров, но там огромное количество народа, его обычно любят китайцы, и я бы его вам не рекомендовал. Рядом с ним имеется небольшой живописный Сангван-Бич, однако он на мой вкус тесноват, и там большое количество морских ежей, что тоже как бы минус. Еще имеется довольно малолюдный 200-метровый Тонгланд-Бич, однако там большое количество катеров и водных мотоциклов, что не очень хорошо. Кстати, по пути нам встречается парочка необитаемых островов. По дороге на пирс Набан мы видим остров Кхрок, который сейчас у нас по центру экрана, а по пути на Та-Ваен мы проплываем мимо острова Сак, который на заднем плане. До острова Калан остается совсем немного, и давайте, пока мы прибываем, я доведу до вас важную информацию, которую рекомендую запомнить. Итак, друзья, последний паром с пирса Та-Ваен убывает в Паттайя в 17 часов вечера, а с пирса на Бан в 18 часов вечера. Рекомендую не опаздывать, иначе добираться будет гораздо дороже и сложнее. Мы между тем прибываем на пирс Набан, откуда начнется вторая сухопутная часть нашего путешествия. Мы должны будем прибыть на выбранный нами пляж. Сегодня я решил отдыхать на пляже Самэ-Бич, и я покажу вам два способа, как добраться до пляжа. Мы наконец ступаем на твердую землю. И здесь у нас открывается два основных пути, как добраться на выбранный пляж. Это можно сделать посредством тук-тука, либо мотобайк-такси. Соответственно, тук-тук это вариант бюджетный. Обычно стоимость тук-тука составляет 30 бат, а мотобайк-такси в зависимости от удаленности пляжа стоит от 40 до 50 бат. Как видите, разница не очень большая. В принципе, можно выбрать то, что больше нравится. Таксисты будут встречать вас прямо на выходе с пирса.
Они одеты в характерные жилетки и будут показывать вам яркие буклеты с фотографиями пляжей, чтобы вы могли выбрать соответствующий пляж. До стоянки тук-туков вам надо будет пройти метров 200-300 вглубь острова. В данном случае я остановил свой выбор на мотобайк-такси, как на более быстром и увлекательном способе добраться на пляж. Кстати, совсем забыл сказать, что есть и третий способ попасть на любой из пляжей. Там же, где стоят таксисты, вам будут предлагать арендовать байк до конца дня. В принципе, вариант тоже рабочий. На острове отсутствует дорожная полиция, поэтому можете ездить без прав, можете ездить без шлемов. Стоимость аренды мотобайка на день начинается где-то от 200 бат. Разумеется, данный вариант следует выбирать только тем, кто уверен в своих навыках. С помощью него вы сможете, в принципе, посмотреть вообще все пляжи за один день. Так что решайте сами. Стоимость мотобайк-такси с пирса Набан до пляжа Самэ-Бич составила 50 бат. Мы прибыли с уважаемыми зрителями на замечательный пляж Самэ-Бич. Разумеется, никакой обзор я сейчас проводить не буду. Вы все это посмотрите у меня на канале в соответствующем фильме. А мы, недолго думая, отправимся в обратный путь и рассмотрим второй способ перемещения с помощью тук-тука. Быстро пролетели часы пляжного отдыха, и вот я отправляюсь на пирс Набан к последнему парому, который уходит в Паттайя в 18 часов вечера. Занимаем место в тук-туке. Напоминаю, стоимость составляет 30 бат с человека. Здесь следует сказать, что, стремясь брать от жизни по максимуму, я отправляюсь в обратный путь исключительно последним паромом. Благо, отходит он на самом закате, что создает непередаваемую атмосферу. По пути на пирс я непременно заглядываю в Family Mart либо 7-Eleven, покупаю бутылочку пенного чанга, затем располагаюсь на корме, свесив ноги за борт и, попивая холодное пиво, любуюсь закатом и удаляющимся островом Калан. Таким образом, последние полчаса путешествия являются, пожалуй, наиболее эмоционально насыщенными и любимыми за прошедший день. Наше путешествие заканчивается там же, где оно и начиналось, на пирсе Бали-Хай. У меня за спиной широко известная в интернете надпись «Паттайя». Если фильм вам понравился, как всегда, прошу ставить пальцы вверх. Подписывайтесь на мой канал. Каждый четверг у меня премьера нового фильма. Пишите комментарии, пересылайте ссылку друзьям, знакомым. Большое спасибо за просмотр и до встречи в следующих выпусках.